В 1929 году король Ирака рассказывает: «Я видел сон. Я видел сон с двумя сподвижниками пророка, мир ему и благословение. Они пришли ко мне, и они сказали мне, что воды реки Тигрис просачиваются в наши могилы. Помоги нам». Король того времени говорит: «Я вырыл место между могилами и рекой Тигрис, чтобы установить истину». И что произошло? Он говорит, что он не обнаружил признаков воды. Он говорит: «Я не придал значения сну». Затем он вновь видит один и тот же сон, снова и снова. Один и тот же сон. Двух сподвижников пророка, мир ему и благословение, говоривших: «Перенеси нас, спаси нас. Воды реки Тигрис просачиваются в наши могилы». Я собрал совет из людей Ирака, в особенности из ученых. Он говорит: «Я собрал их всех и рассказал им про эту историю со сном». Он говорит: «Когда я им это рассказывал о сне, один из ученых того времени встал и сказал: я тоже видел подобный сон». Он рассказывает: они согласились на том, что могилы двух сподвижников будут выкопаны. Он говорит: была назначена дата. Дата была установлена. В определенный день могилы двух сподвижников должны быть выкопаны. И если вода в них просачивается, перенести их в другое место. Он говорит: в то время приближался сезон хаджа. И когда люди услышали, и в то время в хаджи, когда новости достигли Мекки и Медины, он говорит: в то время люди обратились к нам, отсрочить это на немного, потому что мы тоже хотим присутствовать так же. Итак, после того, когда он отсрочил это, он говорит: настала дата, когда нам нужно было раскопать две могилы. Мы раскопали две могилы. 13 веков. 13 веков они были в своих могилах. Он говорит: когда мы увидели их тела, они были полностью сохраненные, без царапин. И это произошло лишь в 1929 году. Он говорит: мы вынули тела и перенесли их к могиле Сальмана Аль-Фариси. Ближе к его могиле были вырыты ямы. И окулист того времени, он не был мусульманином на тот момент. И он, засвидетельствовав это, сказал. Он сказал: я посмотрел в глаза двух сподвижников. И он был окулистом. Он говорит: свечение, которое обычно исчезает в течение месяца после смерти человека, это свечение до сих пор было у этих сподвижников в глазах. Свечение до сих пор было у двух сподвижников. И какими были его следующие слова? Через пару секунд он засвидетельствовал, что нет никого достойного поклонения, кроме Аллаха, и что Мухаммад его раб и посланник. Он принял ислам. И многие люди, которые жили в то время, также приняли ислам. И тела их были перенесены. И этот рассказ приведен в журнале Джанни Дидар на страницах с 55 по 58. И в энциклопедии, если вы просто наберете имя Абдулла ибн Джабир, вы увидите, что эта статья также представлена там. И человек, который живет жизнью угодника, воистину, Аллах почтит его. Потому что ислам — это не бандитизм. Это не бегать и мочить всех людей подряд.
Это не о наркоте и наркоторговцах. Это не то, как ты думаешь. Ислам совершенен. Каждую вещь в Коране. Мусульмане не должны отрицать ничего из этого и должны принять это с закрытыми глазами. Почему? Потому что эта книга потрясла мир. И я молю всемогущего Аллаха, чтобы Аллах сделал нас из тех людей, которых Он почтил, и чтобы Аллах спас нас от наказания могилы.